Ну и в нашей стране уже не первый раз откладывают принятие госбюджета на последние дни года. За минувшие 10 лет 8 раз депутаты принимали бюджет, что называется под елочку. Дважды в своей истории Украина начинала Новый год вообще без главного финансового документа. И вот снова может повториться такая же ситуация. При этом проблемы могут быть у всех, а главное у местных властей и промышленности. Как планировать свою работу, чего ожидать от года следующего. Когда на эти вопросы нет ответов, то и общая ситуация в стране остается непредсказуемой. Как подобное прекратить, как перейти к нормальной европейской практике, как раз на этой неделе обсуждали в Киеве на съезде Федерации работодателей. И вот как все было. Что ожидает Украину в ближайшем будущем? Страна может стать или банкротом, или есть шанс, что уже в следующем году вместо падения мы ощутим рост экономики и уровня жизни. Вероятность такая существует. Есть даже конкретный пошаговый план, как этого достичь. На нынешней неделе стратегическую программу развития страны представили на 10-м съезде Федерации работодателей Украины. Работу над программой модернизации начали в марте. Созданное тогда агентство модернизации привлекло известных европейских экспертов. Совместно с украинскими работодателями, профсоюзами и экспертами. Они разработали план реформ для страны на 10 лет. В семи секторах здравоохранения и борьба с коррупцией, конституционная реформа и право, евроинтеграция, экономика и, конечно же, финансы и налоги. Налоговая реформа. За четыре года налоговую систему страны изменяли сто раз. Все вокруг запутались. В плане модернизации Украины предлагают закрепить нормы, которые установят четкие правила игры. НДС 17% вместо нынешних 20%, единый соцзнос 20%, налог на доходы физлиц 15%. А еще нужен мораторий, чтобы ставки налогов менялись не чаще, чем раз в три года. Налоговая реформа лишь часть изменений, которые необходимы Украине, чтобы восстановить экономику. Но без желания властей поддержать предложения работодателей и профсоюзов ситуация в стране вряд ли улучшится. В Польше такие программы были реализованы, в Словакии и в других странах ЕС. Полагаю, что возможно они и в Украине, если над этим действительно работать. Очень важно поддерживать социальный диалог бизнеса и власти, и он должен быть открытым. часом в Україні обговорюють очередні зміни в налоговий кодекс. Вони должны вступити в силу з нового года. Ця податкова політика, реформа, яку підготував уряд, це, це не те, не що нема просто зростання, нема просто майбутнього. Ні квартальна звітність, а що місяця. Авансове платежі що місяця, ніякої відповідальності, ніякого спрощення адміністрування. За малый бизнес я не говорю, его там нема. Иностранные и отечественные эксперты неоднократно говорили, что Украина должна уйти от практики получения кредитов. Нужно бороться за инвестиции. Ведь за последние два года они сократились на 12,5 миллиардов долларов. Федерация работодателя предлагает создать специальный режим инвестирования. То есть всем иностранным компаниям, которые готовы вложить в Украину более полумиллиона евро и создать здесь десятки рабочих мест с высокой зарплатой, предоставить преференции. В том числе сократить для них ставки Соцналогов и создать налоговые стимулы для ввоза в Украину оборудования. Свои товары тоже надо продвигать на мировые рынки. Главный акцент поддержка несырьевого экспорта. В списке 200 перспективных позиций. Это продукция отечественной легкой промышленности, машиностроения, металлургии, а еще стройматериалы и даже продукты питания. Федерация работодателей приводит простой пример: экспорт тонны зерна приносит страну около 400 долларов, а тонну свинины, выращенной на этом же зерне, продают за границу в 5 раз дороже. Сегодня Украина экспортирует товары на 50 миллиардов долларов. Через 10 лет сможет получать от продажи за рубеж около 200, уверяет Федерация работодателей. Ми підписали і сьогодні про це було оголошено з'їзду. Договор про співпрацю з бізнес Європи. Це найбільша бізнес-асоціація в Європі, яка е, об'єднує е, багато е, бізнес асоціацій з всіх країн Європейського союзу. І ми е, маємо попередні домовленості згідно цієї угоди презентувати на початку наступного року цей план дій особливо їм подобається в частині 200 товарів по яким країна може бути Якщо Ісляб'єднічить дві речі – інтелект і ресурси. И сравнить импорт, который мы покупаем, то он в десятки раз дороже, чем то, что мы продаем за две копейки. Как же мы можем стать богатой страной, если мы не научились сегодня правильно экспортировать те ресурсы, которые у нас есть. В результате реализация программы модернизации в ближайшие 10 лет позволит привлечь 300 миллиардов долларов инвестиций. В этом случае экономика будет расти ежегодно на 5%, в то время как только за нынешний год ВВП упал на 11%. Запуск простаивающих предприятий и открытие новых даст работу по меньшей мере миллиону человек. Средняя зарплата в Украине вырастет с нынешних 180 долларов до 500. Существенное увеличение финансирования медицины позволит выявлять и лечить заболевания. На ранней стадии. Как результат украинцы станут жить на три года дольше. План, который подготовили работодатели и профсоюзы, уже поддержали более полумиллиона украинцев. Голосование идет на сайте Федерации работодателей. Такие планы реформ спасли экономики Германии, Польши и Японии. Быстрый рост, который они показали, стали называть экономическим чудом. Будет ли реализована такая программа в Украине, теперь зависит от властей.